В муниципальной информационно-библиотечной системе города Новокузнецка реализуется проект «Известные новокузнечане о любимой книге». Вы себя относите к категории читающих? К категории читающих однозначно. Причем читающих много, часто, постоянно. Да, а можете вот назвать, что вы любили в детстве читать? Книжки. Так, в детстве я... Я читала запоем, Я читала очень много. Я была записана в трех библиотеках, но я не кузнечанка, поэтому я не могу сказать что это была она. Вот. Но в детских библиотек, потому что одной мне не хватало, я носила книги с сумками, я читала много и, в общем, достаточно разнообразно. То есть, ну, конечно, там начиналось все с замечательных Карлсона, Найки, Тома Совера, мне нравились, мне очень нравились книги про войну. То есть я, я, и про пионеров героев читала всех тогда, тогда особенно интересно было. Фантастика, Беляев, Брэдбери. Подросла, я очень люблю книги. То есть я тоже хотела вот, их начиталась, перечитала, и после школы почти не возвращалась к этой тематике. То вот. есть предпочтения ну, изменялись, да, с возрастом? Конечно. Когда я подросла к старшим классам, во-первых, я определилась с профессией. Сейчас я захотела поступить в факультет русского языка и литературы, в кузнецкую институту. И в этот момент, ну, конечно, к старшему классу у меня была классическая литература, и я с удовольствием читала Толстого с большим удовольствием, чем Сколевского, скажем, Тургенева с большим удовольствием, чем Гоглина, в общем, и тех, вот других. Романтика, там Александр Грин. Я, конечно, дальше уже учеба в институте, сказалась на на изменении моего чтения. Вот, помню одним из ну, русской классической литературы, конечно, да, то есть это, это много интересно. Я писала дипломную работу по Лескову. Вот, мне очень понравилось, захватывало. Я прочитала очень много по зарубежной литературе конца XIX века. Баслан, Уайт Фабер раз круг очень разный. А есть такие книги, которые вы хотели бы перечитать? Знаете, у меня есть, вот я обратила внимание, что три произведения, которые произвели на меня ну, почти физическое. Такое, они влияли физически. Я, я, я пока, пока читала, нет, не делая формирования, я читала, я ощущала книгу а, даже на уровне физики. А, такое впечатление произвели. Достоевский преступление наказания, торг которую я читала и перечитывала много раз. И Уальт, портрет Ариана Грея, тоже очень сильно. И там переходил Уальт в мастер -слов, да И потом а, Зускит, парфюмер, я понимала, что я... То есть это дело даже не содержание. Я понимала, что часто прочитав там главу, я тушать. Я поняла, ну, как, как сильно пишет автор и э, как э, очень интересно поработал переводчик. Ну, вот. А если говорить о мировоззрении, то техники уже ну, как-то так иначе -то, влияли. Ну, конечно, то есть, это комплекс, нельзя сказать. Та книга или другая книга, да, потому что ну, я правда и правда прочитала очень многое. Но э, не помню, Ричард Бах, это произвело впечатление, ну, понятно, две его чайка mm -hmm. по имени Джантамисто. И миссия переводит, да? То есть такая концентрированная история интересная. А что из современной литературы, прозы, поэзии, что Дина Рубина? Я заболела Дина Рубиной. Сейчас я <свят> читаю. Последнее прочитанное ее произведение, которое я прочитала на солнечной стороне улицы, я тоже понимала, что я никогда я не была в Ташкенте, но я там. То есть я мне кажется, что если сейчас не туда привези, я, наверное, буду что-то узнавать из, из, того, как она это описывала. Поэтому я только появилась в магазине, я тут же купила новую серию, я вот у меня сейчас лежит на тумбочке э первые два тома э -э, русской канарейки, вот, по последнего третий, конечно, дождусь. Я понимаю, что только дочитаю сейчас эвакуатора Быкова, который не очень давно начала читать, немножко осталось. И вот как я дочитаю эвакуатора, я сразу начну по Бедину Рубину две книжки, и красненькая, и желтенькая, они уже, уже ну, то есть и Шелтухина голос уже лежат на трубочке в кровати, я читаю, в вот, основном, все есть. Сюда есть. Ночью? Сюда есть. У меня сейчас лежит Иванов комьюнити, вот так, в мастерской вообще очень лежат. Вот. Сбоку, в сторонке, Мария Чудакова, время читать. Да? Татьяна Владимировна, а что можете посоветовать новокузнечанам, жителям города? Что читать? Может быть, с чего начать читать? Знаете, я им посоветую читать читать. Просто все? Да. Подверг. Потому а что, что иногда и, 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 и так тоже. Потому что сейчас, знаете, это особенно, мне кажется, принципиально а, для детей. У детей много сейчас очень много искушений, которые позволяют отвлечься. То есть есть гаджеты, есть... Я понимаю, зачем как-то особенно напрягать фантазию, если ты вот включил аватар, и, в общем, нужно... <laughs> Волшебный мир, он будет перед глазами. Не обязательно читать, скажем, Распутина «Прощание с матерой», да? Хотя, если отбросить в сухом остатке, получится примерно вот это, да? Минус луки, стрелы и вот синенькие товарищи. Получится, наверное, близкая, да? Земля она наша мать. И поэтому вот, детям надо обязательно понимать, что только чтение формирует вас как личность и неважно если вы хотите э, делать это с использованием гаджетов пожалуйста iPad сейчас позволяет <свы> не обязательно шуршать страницы, хотя это особое какое-то невыразимое удовольствие да но я поняла что и... мне главное читать в общем уже уже неважно у меня много литературы я, я закачала и у меня хороший хорошая библиотека вот поэтому берите iPad. но там книга никто не придумал другого способа получения информации. Надо читать и пытаться осмыслить этот опыт по-своему, неважно как. Когда я преподавала литературу, я практически не трогала критиков. Я считаю, что у каждой книги есть автор и соавтор. Автор тот, кто ее написал, соавтор каждый, кто ее читает. Потому что он сделает ну, какие-то свои выводы, вспомнит какие-то свои случаи и представит как-то этих героев, да? вот он додумает вместе с автором. Вот. И поэтому читать, додумывать, э обогащать э свой опыт и маски тренировать. Ну что и происходит? еще один вопрос. В муниципальной информационной библиотечной системе есть слоган ⁇ Мы за читающую Россию, присоединяйтесь ⁇ Что вы об этом думаете? Это очень правильно. Мы ведь долго были самой читающей страной в мире, и я почти уверен, что мы остаемся. А и мы, мы в отружном будущем. Поэтому в библиотеке сил бы вам много сил, чтобы продвигать этот, этот лозунг, чтобы становиться практикой. Ну все, спасибо большое. Это мой, мой город. Я горжусь, что здесь рожден.